Я його образив, я сказав, що він э, маленький, бо почав Бога. Я прошу пробачення по всій громаді, гена пробачення. Я прошу на вашу Моя фамілія Туробойська, я депутат Сістіса ЗИВО. У нас зараз з вами в залі сложилась патовая ситуація. Я предлагаю следующий варіант. Станіслав Александрович, я обращаюсь к вам. Якщо у нас сесія відкрита, зараз сесію закриті. Сейчас собрать представителей всех фракций, представителей общественности отдельно, провести совещание, еще раз проработать повестку дня, и если необходимо, сессию провести завтра. У меня такое предложение. Потому что мы сейчас с вами будем здесь толкнись, решение принято никакое не будет. Я прошу при запомните, <как> что решение, любое решение, имеют право принимать только при депутаты. При вашем участии, при вашем согласовании, но только депутаты имеют право принимать решение. Поэтому мы должны с вами сейчас принять здравый, смы здравый смысл, здравый смысл, должен преобладать. Еще раз повторяю свое предложение. Сессию закрыть, провести совещание, проработать повестку дня и решение, принять решения, которые будут приняты, и собрать сессию, возможно, даже завтра. Всем огромное. es